Бендеры, улица Ленина. Сейчас перекрыта. Специалисты меняют трубы коллектора. Он в аварийном состоянии. Участок небольшой, 100 метров. Те трубы, которые подлежат замене, это бетонные трубы. Срок службы их 25 лет. Они практически все, абсолютно все, 100%, эксплуатируются 2 срока и более. Когда проводятся земляные работы, вскрываем коллектор, мы видим, что на многих участках у нас просто нет части трубы, верхней части трубы. То есть нижняя есть, а верхняя она разрушается. И в связи с этим происходят провалы. А это перекресток Кирова и Лозо. В январе здесь провалился асфальт. Виной все тот же коллектор. На одном участке 7 обвалов. И это далеко не первый случай. Тогда специалисты поняли, проблема серьезнее, чем кажется. Трубы заменили 600 метров. Меняются трубы на полипропиленовые. У них гарантийный срок службы 50 лет. То есть, в принципе, в ближайшие 50, может быть, даже и 70 лет у нас проблем с этим не будет. Протяженность бендерского коллектора от БАМа по железнодорожным путям идет в центр, вплоть до ДК Ткаченко. Сейчас в аварийном состоянии порядка 20 километров. Находиться постоянно в состоянии тревоги и в ожидании того, где рванет в очередной раз и каким последствиям это приведет, неправильно. Здесь необходима, во-первых, оценка этой проблемы, в том числе и денежная, и среднесрочная программа по плановому устранению этой проблемы. То есть тут нужен системный подход. Починить весь коллектор стоит 446 миллионов рублей. Это в расчете на 10 лет. Часть затрат покроет фонд капвложений. Что касается коллектора, давайте тогда при планировании фонда капитальных вложений на следующий год закладывать эти 20 миллионов. Работы на бендерском коллекторе продолжаются.